हर्षा, हरे कृष्णा, कृष्ण हरि बोल। का धन्यवाद। लास्ट टाइम व्हाट आई गेट आर यू रिमेम्बरिंग? लास्ट टाइम यू स्पोक अबाउट ये आई नीड टू वॉच अबाउट श्रीमद् भागवतम क्रिएशन ब्रह्मा एंड Кардама Муни. Кардама Муни и Капила Дев. Шанти тут рядом 100 лет он с тобой сидит. Last time, where I finish, remembering? I need to watch. Then Кардама Муни finish his authority, and then he create one like airplane and take enjoy life with her wife, and they have daughters, and he told them then when we listen continuation. Oh. And he went to forest, yeah? For his marriage? No, you don't speak like this about forest. Oh. You speak the his daughters and stop about this. Okay. Okay, Hare Krishna. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhakta Vrinda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Gadadhar Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhakta Vrinda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare, Rama Rama, Hare Hare. Nittai Gauranga Jaya, Nittai Gauranga. Nittai Gauranga Jaya, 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 Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Nittai Gaur Hari Bo, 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 ॐ ज्ञानतिमिरामदस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायैस्तदाले कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः श्रीकृष्णचैतन्य प्रभुनित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद बोलो हरे कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम First of all, I am affording my unlimited obeisance to my spiritual master, Nitalila Brahvishnu Vishnu Pada Stotra Satasri, Sri Sri Madhvakti Sri Rup, Siddhanti Goswami Maharaj. After same obeisance affording my Sikha Gurudev, Nitalila Brahvishnu Vishnu Pada Stotra Satasri, Sri Sri Madhvakti Vedan Sri La. Narayan Goswami Maharaj, all Vaishnava and all Vaishnavi. Okay, last time you heard, no, how this Kardam Rishi, you know, sitting this aeroplane. This is the Kamag Viman. This aeroplane name is the Kamag. Kamag meaning, you know, how you are weight, you know. That time, you know, necessary to some machine, that time what you want, you know, then he is doing like this. So in the Kamag, and this plane is the very big plane, not like now aeroplane, no, that time very big plane, you know, very big. They are nice, they are pond, they are four time of lotus blossoming, they are swan, they are, you know, swan is the swimming, and there is the nice tree, fruit tree, flower tree there, and there is the not hot and not there is the not cold this aeroplane. When sitting this plane, anybody not become old, you know, always staying youth, you know, young always, and no necessary to petrol and diesel. Without petrol and diesel, he is flying, you know, sky. And see, he is sitting this aeroplane and he is flowing this sky. Then, last time you have heard
They are now very beautiful, beautiful, nice daughter he have now. Yeah? Nice daughter they have. Very nice nine daughter. And nine daughter, then Kapil Dev, he asking Devuti, you know, this wife Devuti. But now I are satisfied. Now you are... Kardama. Yeah, Kardama Rishi. Yeah, Kardama Rishi asking Devuti. Well, oh, are you satisfied? Well, no. You ask Lord, if you are my son, become son, then I want marriage. But Lord, now Lord is not become our son now. Yeah? Then this Kardama Rishi, now, well, okay. Now this is the Mata Devuti. She is doing so much nicely serving to Kardama Rishi. Mercy of Kardama Rishi. Now he have one son. His name is Kapil Bhagavan. Yeah, very beautiful son. And he is the incarnation of Lord himself. Now he is the son. No? He is the son. So when he is a son, now before he asking Lord, when I have son, then I not staying our house. Then I take again, I took sannyasi. Now telling, okay, now you are, you know, I want to sannyasi. Yeah. But our India, you know, India, when you have some daughter, then you have some duty. But what is duty? Well, first, this father, he gave to marriage this daughter, you know. Gave marriage to this daughter, very good place. But they have not one, two daughter, he have nine daughter, you know. How can give to marriage? Our India is the when gave marriage, then he gave so much diary, you know. So much diary he gave to, you know. Diary. Like donation. Mm-hmm. Yeah, donation. He can give some donation. You know, our this is some Indian culture. But our India, you know, one daughter if to marriage, you know, so many gave to donation, so many things, you know. Lock, nice car, nice bed, nice fridge, you know, so many our India. If one daughter you gave marriage, then your house became empty, you know. Our India, there was so much diary there gave presents. But they have now nine daughter, not one, two, three, nine daughter. But here, can telling, then I can tell. Прежде всего, я предлагаю поклоны моему духовному учителю. Нитилила Правишна Омнишнапата, Штатрашата, Шрили Бхакти Шарупа Сиданти Госвами Махараджу. Затем такие же поклоны предлагаю моему Шикши духовному учителю. Нитилила Правишна Омнишнапата, Штатрашата, Шри Шриман Бхактивиданти, Шрили Нараяни Госвами Махараджу. Всем вайшнавам и вайшнаве. В прошлый раз мы закончили слушать на следующем месте. Кардама Муни с помощью своей силы создал своеобразное летающее средство, своеобразный аэроплан, если можно так его назвать. Он называется Камак Виман. Виман — это средство передвижения. Кама — это желание. То есть этот виман, это летающее средство, могло исполнить любые желания. Камак Виман, поэтому он так называется. Чтобы это сооружение летало, не нужен был никакой бензин. Он перемещался сам по себе. Что же было на этом летающем средстве? Что создал Кардама Муни своим могуществом? Во-первых, это было очень... Это была очень большая территория. И что там размещалось? Там были чудесные пруды, где плавали очень красивые лебеди. Цвели 4 вида лотосов. Были разные плодовые деревни, разные цветы. И там была очень хорошая атмосфера. Ни жарко, ни холодно. И более того, те, кто находились на этом летающем аппарате, они никогда не старели. То есть они всегда оставались молодыми. И на таком летающем аппарате, на таком летающем средстве Кардама Муни путешествовал со своей супругой Девахути. Когда они путешествовали так, у них появилось 9 прекрасных дочерей. И когда Мариша спросила свою супругу Девахути, «Сейчас ты довольна?» Она сказала, «Нет. Ведь когда ты молился Господу, ты о чем просил Его? Что ты Ему сказал? Ты сказал, что женишься при условии, что если Господь станет твоим сыном». То есть ты сказал, Господь, я готов вступить в брак, чтобы исполнить твое желание продолжать потомство, но я хочу, чтобы ты стал моим сыном. И она сказала, у нас до сих пор нет сына, Господь до сих пор не пришел, как наш ребенок, у нас есть только дочери. Поэтому я хочу, чтобы это твое желание было исполнено, чтобы у нас появился сын, чтобы нашим сыном была верховная личность Господа. И поскольку Девахути чудесно служила своему супругу, Кардаме Риши,
у них по его милости появился сын. Этого сына звали Капила Бхагаван, Капиладев. Капиладев является инкарнацией самого Господа. И что произошло далее? Как мы слышали в прошлый раз, Кардама Муни говорил Господу, что после того, как ты придешь в мой дом, когда ты явишься как мой сын, я оставлю дом, я приму отреченный образ жизни, приму саньясу. Но в Индии есть правило, у родителей есть определенные обязанности. Например, если у вас есть дочка, вы должны выдать ее замуж, вы должны обеспечить ее будущее. И это не просто выдать замуж, это довольно затратно. Например, в Индии принято, что когда подают дочь замуж, также со стороны семьи дочери, со стороны семьи невесты дают очень многочисленные подарки. Это могут быть коровы, это могут быть денежные средства. То есть это очень-очень затратно. По сути, если вы хорошо, правильно, по всем обрядам выдадите свою дочь замуж, ваш дом опустеет, в нем ничего не останется. Настолько много средств нужно затратить, чтобы обеспечить будущее одной дочери. А у Кардама Муни, как мы уже услышали, сколько дочерей было? 9. Представляете, насколько это затратно выдать замуж не одну дочь, а 9 дочерей. И что же произошло дальше? Гурудев сейчас расскажет. Yeah, now you have now 9 daughter, you know. How can give marriage now 9 daughter? But here give teaching. If you want to give bhajan, you know, if you do bhajan, Lord himself telling Bhagavad Gita, Tesam satata juktanam bhajatam pritipurvakam dadami buddhi jagam tam janamam upajantite. That meaning, if somebody core of heart, you know, without duplicity, if somebody want to doing my bhajan, then what happening? I am everything arranged for him, you know. If without duplicity somebody want to bhajan me, I can do everything, I can arrange. In India, they are on Narasimhakat, one devotee, Narasimhakat. He's staying south India, you know, one devotee, his name is Narasimhakat. But he always doing bhajan, you know. He's always doing bhajan, but now he have one daughter. How can he give to marriage to this daughter now? Yeah, he's always doing bhajan. Himself, Lord Krishna, he does take up form of this Narasimhakat, and he takes so many dowries, so many presents, you know, so many. He take and he himself, Lord, take the form of Narasimhakat, and he wait, I give marriage to this daughter, you know. And he gives so many, you know, so many things he gave. And they are very surprised, you know, which house, wait, this daughter, they are very surprised. You know, before like this marriage, nobody doing such a much opulence marriage, you know. Big festival, big charity, big donate she gave. So if somebody want bhajan, Lord himself, everything he arranged for him. So one day what happening? One day Brahma, he came and he wanted darshan of this Kardam Rishi. When Brahma, he came, take darshan of Kardam Rishi, then what happening? Then Brahma, you know, he have 10, before Brahma have 10 son, you know, and 10 son, one is the Narada also, you know, one is a Narada also, Marichi, Angira, there are some 9, 10 son, but Narada is always like this, renowned sense person, is the renowned sense person. So he did not marriage, but he came with 9 son, then he saw, oh, Kardam Rishi have 9 daughter, and they are look like very beautiful, handsome daughter, you know, very look like very beautiful. So, 9 daughter, he have 9 son. Like, oh, matching, is a very good matching. Yeah. Sessari, subham, sigram. If some auspicious thing, very quickly you can do the auspicious thing. Oh, 9 son, 9 daughter. One time he gave marriage. Now this house completely empty now. Yeah. Now empty. But before he asked to Lord, you know, that time, you know, until I stay the house, when I have 9 son, now all daughter also they marriage, now telling, oh, now I want to sannyasi. Again, I want, you know, take to forest, I doing bhajan, and take to banaprastha. So here, Vishwanath Chakravarti Thakur doing question, well, why you want to go to forest, doing bhajan, you know, why do want to go to bhajan, you attend to Lord. You know, you attend, I Lord, but Lord himself, your house now.
This is the Kapila Muni. He is the incarnation of Lord. He is the, now his son. Now his house. So why you want to go to forest doing bhajan? Lord is the, your house. So Vishwanath Thakur, he gave three reasons. You know? His house is the Lord. Why he went forest? He killed three. He telling three reason. He telling first reason. He telling, oh, one day, you know, one day. У кого-то микрофон, пожалуйста, выключите. Абхирам Прабху вас вопросит. Спасибо. First reason he is telling, one day, Bhagavan Kapil Deva also not staying house. One day he also took sannyasi. Now he thinking, Lord himself, now he is my son. But after what happening, one day he took sannyasi. If Lord, he came my house, and after took sannyasi, this is very inauspicious. This is very very bad for me, you know. This is the very sadness for me. Lord came my house, now take sannyasi. So tell you took sannyasi before I can take sannyasi, you know. So this is the first reason. And the second reason telling, what is the this Kardam Rishi, what is the ras of Kardam Rishi? His ras is the Dasya ras. You know, Kardam Rishi is the actual, he's the eternal ras, is the Dasya ras. But now Lord, he is his son. Now he thinking he is my son. This is the Vatsal Ras, you know. This is the Vatsal Ras. He is my son, meaning Vatsal Ras. Now he saw this Dasya Ras and Vatsal Ras, each other doing fight, you know. This fight is going, the fight inside. Hello. So how can, so this is the Ras always going different way. So she telling, necessary, I have to left my house, I can take to sannyasi. This is the second region. So telling, what is the third region? Third reason is that what is the our aim and object? Our aim and object is the prema. Our aim object not Lord. Our aim object not Krishna. Our aim and object is the prema. So Vishwanath Chakravarti Thakur, you know, he's telling prema have, Rupa Goswami telling that prema have two quality. You know, one is the Sandarananda Visheshatma and Sikrishna Chasani Chasa. You know, there sadhan, bhav, and prema. Sadhan have two quality, and bhav have two quality, and prema also two quality. What is the sadhan quality? When if doing pure sadhan, then what happening? Klesagni, subhada. This is the two quality. Klesagni meaning all kind of sinful activities completely finishing. You know, pap, abhidya, koot, bij, prarabdha, aprarabdha, you know, everything complete when doing pure sadhan, then ha klesha grimin, all kind of, this is the suffering, all kind of problem, this is the move. And subhada meaning your life becoming very auspicious, you know, very, everywhere you're going, your glory, everybody gave your jaydhani, everybody doing, oh, he's a good devotee, you know, every subhada meaning always coming, very good quality coming to him, and everywhere this quality, and the sadhan, bhava, there also two quality, you know, blessing the subhada, moksha, laghutakrit, moksha, laghutakrit, yeah, sudurlava. Yeah, this is, try explain what is the, you know, moksha, laghutakrit, and sudurlava. You try explain, bhakti also very, very rare, and moksha, laghutakrit. Also, mukti also, he do neglect to mukti, he don't want mukti, you know, like this is the, Britasur telling Nanak Prestam Natcha Parameshtam. When Lord asking what you want? You want the heaven plan? No. Then you can go to Parameshti, post of Brahma, no. Well, then more opulence is the, you know, Rasadhipatyam, this is the Patal Lok. You want, no. You want a moksha, no. Well, what you want? Well, only separation mood. I want only separation mood of your. So, see, this is the, and two quality of this prema. What is the two quality? Sandarananda Visheshatma, Sikrishna Karsana Chasa. Sandarananda Visheshatma, like this, when milk, when doing heart, you know, when milk doing heart, when we can condense, then become rabidi, you know, it's a short taste. Like this, when coming situation of a prem, that time what happening? Pratipadam Purna Mrita Aswadanam. Every step to step, always you are, you know, always you are, Purna Amritam, always is the more happiness and more happiness, you know. More happiness to come, always more happiness, you know.
Pratipadam, every step, new happiness coming. And Sri Krishna Karsanichasa, second quality is the example, when is the blossoming, this is the lotus. Then what happening? Lotus, he never go to bumblebee. Bumblebee, he came to lotus, you know, lotus. And take honey. Like this, then this sadhak never go to Krishna. Krishna, he came to the sadhakas, you know, sadhakas. So you are what is our aim and object? Our end and object is then that Krishna is the prema. When your heart manifests this prema, easily Krishna is there coming. So now he thinking, you know, now he think, but how prema is the manifested your heart? How prema is the manifested your heart? Then is the prema manifested when your prema is the when do sadhan. Without sadhan, prema is the never coming to your heart. Necessary doing sadhan. Yeah. So our Krishna is the not our end object. You know, like this Kansa, he also saw to Krishna. But what happening? Always try to kill. Sisupal Dantapakra, they are also take darshan of Krishna. But he gave always abuse. Charuna Mushtik, they are also doing fight with Krishna, you know, chest to chest, arm to arm. But what he thinking? When coming is such a time I can kill to him. So Ravan also take darshan of Rama. But what happening? He try always killing always. So if your heart is not a prema, you know, if take darshan of Krishna, not happening any food, you know, not food happening anything. So what is our end of object? Object is the prema. So now this Kardam Rishi is thinking, but prema, how is the coming? When doing sadhan. Without sadhan, prema is not coming. Even Lord is his house, but he left this Lord and he went to forest doing sadhana bhajan. So Vishwanath Chakra Thakur, he gave that three reasons why even Lord his house, why he left the house and why he went to forest. Продолжаем слушать дальше. Итак, даже одну дочь очень тяжело выдать замуж. Что уж говорить о том, если есть 9 дочерей. Но все устроилось. Почему? Какова мораль этой истории, этой ситуации? Мораль следующая, что если мы совершаем баджан, Господь для нас все устроит. В Бхагавад-гите Господь говорит: Ташам сатата юктанам баджатам притипорвакам дадами бодхи йогам твам енамам упаянте тим. Господь говорит, что Он наделяет разумом тех, кто постоянно служит Ему с любовью и преданностью, и помогает прийти к Нему. Поэтому если мы поклоняемся Господу, Он все для нас устраивает. Есть история, которая это иллюстрирует. В Южной Индии жил брахман, которого звали Нарасибаката. У него была дочь, которую нужно было выдать замуж. Но этот брахман Нарасибаката очень хотел совершать духовную практику, а не заниматься этими мирскими обязанностями. И что тогда произошло? Поскольку Нарасибаката посвятил себя служению Господу, то сам Кришна, сам Господь принял облик своего преданного, то есть принял облик Нарасибакаты, пришел и в облике своего преданного выдал дочь этого преданного замуж. И при этом он такие хорошие пожертвования дал, так много приданного отдал, что люди окружающие просто поражались. Они никогда не видели, чтобы кто-то выдавал дочь так пышно, давал такое щедрое приданное. То есть это иллюстрирует, насколько Господь заботится о тех, кто совершает духовную практику, кто предается Ему. И что же произошло в случае Кардама Риши? У Брамы было 10 сыновей. Один из них, Нарада, вел отреченный образ жизни, он не вступал в брак. И осталось, получается, 9 сыновей. И однажды Брама вместе со своими 9 сыновьями, то есть со всеми, кроме Нарады, пришел к Кардаме Риши и увидел, что у Кардамы Риши 9 потрясающих дочерей. И Брама подумал: у меня 9 сыновей, они очень квалифицированные, у Кардамы Риши 9 дочерей, они очень чудесные, очень красивые девушки. Мне кажется, это подходящая партия. И так была устроена свадьба. Говорится шубхам, шиграм. То, что шубхам, то, что благоприятное, нужно делать шиграм, нужно делать быстро. Поэтому очень быстро была организована свадьба между 9 сыновьями Брамы и 9 дочерями Кардамы Риши. И остался только Господь Капиладева, то есть остался один сын у Кардамы Риши и у Давахути. И что же тогда решил Кардама Риши? А решил он уйти в лес, чтобы совершать духовную практику.
возникает вопрос. Для чего мы совершаем духовную практику? Чтобы достичь Верховного Господа. Но сам Господь уже пришел в дом Картама Риши. Он явился как его сын. То есть, казалось бы, цель достигнута. Мы совершаем духовную практику, чтобы обрести Господа. Вот, Господь пришел в дом. Зачем его покидать? Зачем уходить? И Шрила Вишванатха Чакраварти Такур объясняет три причины этого. Первая причина. Картама Риши понимал, что Господь Капиладева, Бхагаван Капиладев, впоследствии тоже примет саньясу, то есть он оставит его. И Картама Риши думал, если Господь примет саньясу, то есть оставит меня, это очень благоприятно для меня, это очень неблагоприятно для меня. Мне будет очень тяжело пережить, что Господь оставляет меня. Поэтому я должен принять саньясу раньше, чтобы я не столкнулся с этой тяжелой минутой, когда сам Господь оставит меня и примет саньясу. Это первая причина. Вторая причина. Вечная раса Картама Риши — это дасья раса, то есть настроение служения. Но когда Господь является как его сын, какая раса возникает? Ватсалья раса. То есть отношение родителя, отношение преданного как родителя, когда он считает, что Господь — его ребенок и заботится о нем соответствующим образом. И эти расы вступают в противоречие, потому что дасья раса — это раса пониже, это раса служения. А ватсалья раса, отношение к Господу как к своему сыну, это более высокая раса, это уже другие чувства. И поскольку эти расы вступили в противоречие, чтобы этого не было, чтобы не было такого конфликта расы, конфликта рас, конфликта отношения к Господу, Картама Риши тоже принимает саньясу. Это вторая причина. И третья причина заключается в том, что он оставил дом и ушел совершать духовную практику, чтобы обрести прему. Потому что какова наша главная цель? Для чего мы с вами совершаем духовную практику? Мы хотим обрести прему, любовь к Господу. То есть очень важно, наша цель — это не Кришна, наша цель — это не Бог, наша цель — это любовь к Господу. Почему? Шрила Рупа Госвами в шлоке объясняет, что есть разные уровни бхакти, и на разных уровнях есть свои определенные признаки. Начинается все с садана бхакти, затем мы переходим на уровень бхава бхакти, и затем достигаем према бхакти. Какие же признаки у каждого из этих уровней? Клеша гнишубада, мокша дасудур лабха, Сандрананда Вишешатма, Шри Кришна Карчани Часа. То есть там три шлоки, и каждая шлока для каждого уровня. Первый уровень — это садана, то есть когда мы совершаем духовную практику до уровня бхавы. Какие признаки уровня садана? Клешагни Шубада. Клешагни означает, что все клеши, то есть все неблагоприятное, все наши страдания, все наши проблемы уходят. Мы избавляемся от папа, от авиджа, от купа, от биджа, от прарабхи, от, то есть мы избавляемся от греха, от проявленной кармы, от непроявленной. Гурудев, are you okay? Yeah, yeah. I think you are sick a little bit. Oh, no. Please take care about you. То есть мы избавляемся и от греха, и от той кармы, которая уже проявлена, и от той кармы, которая не проявлена. Избавляемся от корня греха, то есть все неблагоприятное уходит. Посмотрите, на первом самом уровне, когда мы совершаем садхану должным образом. Клешагни. Далее, шубада. В нашу жизнь приходит все благоприятное, приходят хорошие качества. Нас начинают прославлять, Гурудев говорит. То есть это признаки садханы первого уровня. Уходит все неблагоприятное, приходит все благоприятное. Клешагни, шубада. Далее, второй уровень. Мокшада, судурлабха. Это уровень, когда мы достигаем бхава-бхакти. Мокшада. Мы можем получить освобождение из этого мира, но мы не хотим его. И приводится пример Вритасура, когда он молится Господу. Когда Вритасура стал доволен Господом, когда Господь стал доволен Вритасуром, он спросил, чего ты хочешь? И что ответил Вритасура? Нанака прештана чапара мештам. Я не хочу ни райской планеты, ни друволока. На сваргу бабам. Я не хочу ни сваргу. На раса тхипаттим. Я не хочу быть Адхипатим, то есть я не хочу как бы господствовать на адских планетах, где еще больше роскоши, чем на райских планетах. На йога ситхи. Я не хочу мистических совершенств. Я ничего не хочу этого. Я хочу только испытывать разлуку с тобой. То есть это то состояние, когда преданный может обрести, по сути, любые богатства этого мира. Богатства райские, богатства низших планет, которые превосходят богатства райских планет. Но он ничего этого не хочет. Ему вообще ничего этого не нужно. О чем он молится? Он молится только испытывать очень сильную любовь к Господу, чувствовать разлуку к нему. Мокшада.
Далее, судурлабха. Судурлабха означает, что обрести, достичь этого уровня бава-бхакти не просто дурлабха, не просто редко, а судурлабха, то есть очень редко, это очень возвышенный уровень. Мы разобрали вторую строчку. И третья строчка, последняя. Сандрананда вишашатма шри кришна карчани часа. Это признаки премы, когда мы достигаем этого уровня. Первое. Сандрананда вишашатма. Удовольствие, счастье, которое мы испытываем, когда достигает прему, оно ни с чем не сравнимо. Например, когда мы увариваем молоко, постепенно оно сгущается, сгущается, и может появиться, и достигается даже состояние рабри. То есть концентрированная сладость, концентрированное молоко. Так же, как, например, в Шри Шикшаштаке Махапрабху говорит, пратипадам пурнамрита свадханам, пратипадам, на каждом пратипадам, на каждом шаге пурнамрита свадханам, пурна амрита, полная амрита, полный нектар, который можно наслаждаться, асвадана. То есть, когда мы достигаем уровня прима, мы постоянно счастливы, и это счастье всегда новое, всегда оно разнообразное. И последний признак очень важный, Шри Кришна Каршани Часа. Когда мы достигнем уровня премы, то сам Кришна будет заинтересован в том, чтобы встретиться с нами, потому что он будет привлечен, Шри Кришна Каршани Часа, то есть как бы према привлекает Кришну, притягивает его внимание. Примеры материальные. Когда пчела хочет насладиться нектаром цветка, кто к кому направляется? Пчела летит к цветочку или цветок летит к пчеле? Ну, конечно, цветок никуда не летает. Пчела привлекается сладким ароматом, благоуханием цветочка и летит к нему и наслаждается этой пыльцой, а цветок остается на месте. Подобным образом, когда сердце преданного наполняется премой, это как благоухание цветка ароматный очень, который привлекает Кришну. И Кришна, как пчелка, летит и пьет этот нектар. То есть тогда уже преданному, который олицетворяет этот цветочек, не нужно искать Кришну. Кришна сам найдет преданного, потому что Кришна, он всегда жаждет этой премы, очень любви. Это любви. И поэтому когда Мариши понимал, что ему, что у него сейчас не такой возвышенный уровень, и он, хотя сам Господь пришел в его дом, даршан Господа сам по себе, еще не подарит полного блага. Самое важное, какое, какие отношения у нас с Господом, насколько мы любим его. Например, Камса, он видел Кришну, получал его даршан. Чем закончился это для Камсы? Смертью. Шишупала и Дандавакра. Они видели Кришну? Видели. Что они делали? Они оскорбляли его, они были враждебны по отношению к нему. Чем для них это закончилось? Смертью. Кришна взял чакру, Шишупалу голову снес чакрой. Чару и Муштик видели Кришну? Видели, получали его даршан. Но что они хотели? Они дрались с ним на борцовской арене и хотели его убить. Это что, служение Господу? Конечно, нет, поэтому они тоже были убиты. Равана, казалось бы, тоже получал даршан Господа Рамачандри. Чем закончилось для Раваны? Он тоже погиб. Господь его убил. Поэтому сам по себе даршан Господа еще не принесет полного блага, если у нас нет премы. Самое главное — любовь к Господу. Можно получить даршан Господа, увидеть его, но какой в этом толк, если нет любви? Это может закончиться плачевно для нас. И поэтому Кардама, Муни понимал по всем этим трем причинам, и в особенности для того, чтобы обрести большую любовь к Господу, ушел в лес совершать баджан. Потому что как достигается према, как достигается любовь к Господу? Путем совершения баджана. И поэтому, чтобы встреча с Господом принесла ему полное благо, он уходит в лес и совершает баджан. हम तो कल जा रहे हैं लेकिन और एक दिन भी जाना पड़ेगा क्या को एक तारीख को इधर को अगले दिन पर नहीं हां कहीं सरिता दीदी घर में तो हम उधर ही रुक जाएंगे उधर नोएडा मठ में कौन कौन जाएगा कल कौन कौन जाएगा कल हम लोग सब जाएंगे तुम मैं अनिरुद्ध और हमारी ये श्रीदाम वहां पर कीर्तन है हां कीर्तन ही कीर्तन अंदर इन लोग कल प्रसाद लोग वितरण करेंगे लोग रहेंगे हम लोग चार चली जाएंगे तो हम वहां रह नहीं सकते क्योंकि एक दिन में फिर आना फिर जाना एक तरह वो वहां पर ना सरिता मैं पूछ लेगा फोन से मैं पूछ लूंगा कितना दूर उसका घर है सरिता से फरीदाबाद ना मैं पूछ लूंगा कितने कहां से बोले कल जितना देर को 50 किलोमीटर 55 किलोमीटर जाने आने में कोई दिक्कत नहीं है 55 किलोमीटर ज्यादा दूर नहीं ज्यादा पर ज्यादा दूर नहीं रथ यात्रा करके वापस चले आएंगे ठीक तुम लोग जाओ Hare Krishna. I finished. Yeah. Kardam Rishi,
when Kardamba Rishi, he, you know, he went to forest. Yeah. Then this mother, now house only 2 person, one mother and his son. Now, but mother, he know my son is the Lord, you know, my Lord. So he came and he doing offering, he open says, and then he asking. That meaning, when you go to some spiritual master, where somebody asking this Brahmat Gyan, this is a spiritual knowledge. What is the their some duty? Rule. You know what is rule? That is tadvidhi pranipate na pariprasna na sevaya upadekshante te gyanam gyanya tatvar darsana. That meaning tadvidhi pranipate na fast rule is the fast you can go and offering your obeisances. Paripratha meaning completely surrender, you know, completely surrender to darsana. The pariprasna also doing question and also doing seva. You know, without seva, you not got meva. You know, first is seva, then is the meva. Yeah, meva meaning this is sweet, you know. So this is the first seva. So, but even he is the his son, but he is the mother. But here gave second, you know, the teaching is the, you know, this knowledge, spiritual, if the spiritual knowledge, even is some small person, young person, if you have some spiritual knowledge, even he is the mother, but he went go there and he offering this obeisances. When they give that meaning, where he have spiritual knowledge, he is the superior, you know. Who is the jai bhaje sei bada abhakta hinichar. Jo, who is the doing bhajan, he is the superior, you know. Even his son, he go to his son and offering obeisances, asking this spiritual, you know, spiritual question. So, telling what is the question? Blacheta khalvasva bandhaya muktaye chatmana matam puneso sakta bandhaya ratamba pusya muktaye. He telling that meaning is the, he the mind, you know, this is soul. What is the main thing? He is the mind. Mind is the main thing. You know, this mind, if you put this material knowledge, you know, mind, if you give, then what happening? This is the binding. You know, if you, mind, you give this material thing, then binding. If this mind you gave to Lord, yeah, then what happening? Then you are liberation, liberated. So man is the mind, you know. This part of jiva, this soul, man is the mind. Where you gave mind, this is the main thing, you know. Necessary your mind. Like this, you have 11 senses, you know, you have 5 is the Jnanendriya, 5 is the Karmendriya, yeah? But who is the king? King is the mind, you know? Mind is the main thing, you know? So if you thinking, oh, today I was, so Prabhupada was telling, many times wake up, take your shoes, 100 times you are beat your mind. What is this meaning? When waking many times, take your shoes, beating 100 times. What is the meaning? Meaning is the, you tell to your mind, oh mind, today, whole day, you try chanting, remembering, thinking to Krishna, Guru Vaishnava. You don't going here and there, don't going any bad way, you know. So, what is the main thing? Main is the mind, yeah? Mind is the main thing. If your mind is okay, used to Krishna Seva, Gurudev Seva, Vaishnava Seva, then is the free of this material, like this Bharat Maharaj. Yeah, like this Bharat Maharaj. Where he gave his mind, he gave to deer, you know. He gave to deer. So last time when he left body, he thinking deer. Then what happening? He became deer. Yeah, he became deer. So Rupa Goswami, he telling, you know, Tishtana Braje Tadanuragi Jananugami. What is the, among the all instruction, which instruction is the topmost, you know. So Rupa Goswami telling Tishtana Braje, if you do bhajan, you stay in Vrindavan and do bhajan. Then you know, telling how possible staying in Vrindavan, who gave ruble? Without ruble, how go to Vrindavan? Yeah. So telling if you are bodily, you cannot stay, you are mindly, you cannot stay to Vrindavan. Yeah, you are mindly. Main thing is the mind. See, if your house always you chanting, remembering, thinking, Varsip, Tulasi, Puja, always. And I remember Krishna, even if you're staying in Russia, you're not staying there. Gurudev, no sound.
Gurde, we can't hear you. Сейчас, наверное, выйду, позвоню Гурдеву. Что, транслирует? Да нет, вроде нету. У него микрофон включен. Может, просто разрядился устройство. А. Хари Кришна. Ребята, а кто рядом с Гурдевом? Кто его лечит, дорогие? Есть кто-нибудь? Он простужен. Харибол. Ладиночка, видимо, никто не знает. Я лично не знаю. Раде, раде. Давай. О, городовая зарядка кончилась. Он попросил перевести, вот он же не сможет подключиться, у него разрядилось устройство. Завтра Катхини будет, завтра у него программа. Попросил допереводить, потом сказать, что он дает свои благословения преданным. Вот так. Мы с вами остановились на том, что Кардама Риши, мы разобрали причину, по которой он решил уйти в лес, хотя сам Господь пришел в его дом, как его сын. И дома остались только двое. Кардама Риши ушел, остался его сын, Господь Капиладева, и осталась мать Господа Капиладева, Давахоти. И что же тогда сделала мать Давахоти? Она прекрасно понимала, что ее сын — это не обычный человек, а это сам Господь. Поэтому она пришла к нему и предложила свои поклоны, и начала вопрошать. То есть посмотрите, она мать, но она кланяется своему сыну и спрашивает его о духовном. Почему? Потому что мораль следующая. Первое, когда мы спрашиваем о духовном, когда мы приходим к гуру или просто спрашиваем о брахмагьяне, есть определенные правила. Какие? Татвидхи пранипатана, парипрашнена севая, упадакшьянти тагьянам, гьянинаста атвадаршинам. Есть три правила. Нужно задавать, нужно пранипат, нужно предложить поклоны. И Гурдев объясняет, что пранипат — это не просто поклониться, не просто физически наклониться. Пранипат означает полное предание. То есть когда мы задаем вопросы Гурудеву, у нас должно быть пранипат, то есть мы должны полностью вручить себя ему, полностью предаться. Далее, панипрашна, нужно задавать вопросы. И очень важно севая, очень важно служить, потому что без севы не будет мевы, то есть не будет сладости. И поэтому, следуя этим принципам, Давахути кланяется своему сыну и задает вопросы. В этом тоже учение, что независимо от того, какое положение внешнего человека, какой у него возраст, какой статус. Если он обладает духовным знанием, он считается старшим. То есть, посмотрите, мать кланяется своему сыну, который априори младше ее, но поскольку он обладает духовным знанием, он по положению считается выше, чем она, хотя он ее сын. Джей баджа сей бора бакта хиначар. Джей баджа, то есть тот, кто совершает баджан, сей бора, тот и более возвышенный. Это правило действует в духовной жизни. И какие же наставления даются? Наставления следующие, что у нас есть 11 чувств. Из них 5 кармендрия, то есть 5, с помощью которых мы делаем карму. Карма – кармендрия, то есть индрия – это чувство карма, карма действия. Кармендрия, то есть индрия – чувства, с помощью которых мы действуем. И у нас есть 5 гьянаэндрия, то есть гьяна – индрия. Индрия – чувства, с помощью которых мы получаем знания. И есть 11 чувство ум, он самый главный. То есть в нашем теле 11 чувств. С помощью 5 мы познаем этот мир, с помощью 5 мы действуем в этом мире, а ум всем этим управляет, ум всем этим руководит.
И самое, вопросы можно уже не задавать. Гурудев ушел, он не сможет подключиться на следующей неделе, и завтра Катхи не будет, поэтому уже в следующий раз. Я ему уже, ну, не переведу физически, он, у него разрядился мобильный телефон. И поэтому ум — это самое главное. Куда устремлен наш ум, так мы и поступаем. Если ум хочет совершать духовную практику, если он склонен к духовности, то мы будем совершать духовную практику. Мы пойдем на Харикатху, мы будем повторять Святое Имя и так далее. А если ум хочет развлекаться, встречаться с друзьями, заниматься глупостями, все остальные чувства последуют за умом. Поэтому самое главное — это наш ум, куда он устремлен. Поэтому Шрила Прабхупада Сарасвати Такур давал наставление, когда мы просыпаемся, брать свои тапочки, свою обувь и 100 раз бить свой ум, говоря: «О, ум, сегодня поклоняйся божественной чете, служи Гурудеву, занимайся духовной практикой», потому что ум — это самое главное для нас. И пример — это Бхарата Махарадж. Посмотрите, его ум привязался к олененку, и кем он стал? Олененком он стал в следующем жизни. Поэтому самое главное — это наш ум, куда он устремлен. Какие наставления дает для нас Шрила Рупа Госвами? Тиштам Враджай Тадану Гами Джанану Раги. Рупа Госвами говорит, что нам нужно всегда жить во Вриндаване. Тиштам Враджай. Но как это сделать? Гурудев это часто говорит. Если мы уедем все во Вриндаван, кто будет зарабатывать деньги? Как мы будем жить во Вриндаване? Это не означает физически быть во Вриндаване, потому что можно физически быть во Вриндаване, а в уме заниматься Бог знает чем. Самое главное, чтобы наш ум был во Вриндаване. И Гурудев много раз говорил, что если мы совершаем даже здесь, в России, духовную практику, проводим мангала арати, поклоняемся божествам, слушаем Святое Имя, слушаем Харикатху, служим Гурудеву, то это значит, что мы уже во Вриндаване. И это самое главное, как можно наш ум обуздать, то есть занимать его в преданном служении. И вот на этом Гурудев закончил. Завтра у него программа, наверное, продолжим на следующей неделе. Вопросы тоже тогда уже на следующей неделе, дорогие преданные Гурудеву. Спасибо, дорогая. Пожалуйста. Харибол. Спасибо большое. Харибол. Рады, рады. Спасибо. Кришна Камини, могу я вас попросить заранее отправить, перевести и заранее отправить вопросы Гурудеву? А отвечать он когда будет, как вы хотите? Я бы просто хотела, может быть, чтобы он рассказал это и было записано, чтобы это было авторитетно, можно было сослаться, что это не точности перевода, например, или еще что-то, а чтобы это осталась запись. А если я позвоню ему, продиктую, он вряд ли будет записывать, сидеть. Нет, а их можно в письменном виде ему отправить? Вы не поняли ответ. А какая разница? Он же все равно отвечать будет в эфире. Какая разница? Нет, вы говорите, будет... что вы можете по телефону наговорить, а я говорю, не надо по телефону. Можно их перевести и отправить в письменном виде? А Гурудев же особо не читает. Это либо брахмачари нужно отправлять, чтобы они ему говорили, либо чтобы брахмачари записывали. И он тогда все равно будет вынужден читать сначала вопросы, а потом на них отвечать. То есть какая разница, заранее отправить или ему сказать? С ним ему нужно будет вспоминать, ну как бы, о чем спрашивали. У вас же много там вопросов, по-моему, штук 8. 6, да, 8. Много. Вот, много. Вот, поэтому я думаю, в эфире как-нибудь. Хорошо, спасибо. Арива. Хари Кришна, спасибо.